Вот вторая часть видоса. Значит, костер живет своей жизнью. Накидал тут дровишек, закинул макарошки в кипящую воду. Вот. Мысль такая у меня сделать здесь треногу. То есть в следующий раз, когда буду делать либо здесь, либо в другом месте костер траншея, разжигать его буду, да, то надо будет делать треногу и опускать котелок ближе туда к огню. То есть либо я глубоко его сделал, вот, либо мало дров положил. Ну, судя по пламени, не так уж и мало. Жар идет не такой уж и маленький. Воду подсолил, макарошек насыпал. Блин, все время забываю, что очень капризный костер. Вот елки зеленые. Давай, давай, опять разгорайся. Елки зеленые. Сейчас разгорится. Блин, дрова сырые, земля сырая. Эх ты, господи. Вот такая мука с этими кострами. А была бы печка-щепочница, вообще проблем не было никаких. Только сухие дрова нужны, шишки там какие-нибудь. Давно бы уже вода вскипела. Ну, вода-то вскипела, теперь стоит подождать, пока макароны сварятся.
Ну вот, короче, что я еще заметил? То, что если вот земля мокрая, да, костер траншеи тоже работает плохо. То есть, когда костер горит, там, видать, сохнут стенки, да, пар выделяется, и он тушит костер. То есть надо ждать, пока еще сам костер сам себя просушит стенки, и вот тогда уже появляется жар и сухие, ну, короче, сухие дрова еще требуются к нему очень. Такой щепетильный костерчик, я вам скажу. При сильных ветрах я еще, конечно, его не испытывал. Вот сегодня сейчас что-то ветерок поутих. Когда я сюда пришел-то, ветер-то был сильный достаточно. Вот. Так что мне пока отзывов таких в критических ситуациях я его еще не использовал, когда вот действительно там сильный ветер. Второй раз, что я могу тут сказать? Ну вот пока вот так вот, как есть. Что не говори, а печку-щепочницу надо будет доделать, чтобы не пришлось вот так вот мучиться. А так печку-щепочницу поставил. Есть там ветер, нету ветра, ураган там или еще чего. Ну, в принципе, макароны уже почти сварились. Так, надо воду ставить на чай. Ну вот так вот он работает. Костер траншеи. Так, макарошки готовы. Воду на чай поставил. Ну что, все. Макарошки надо вас вытаскивать. Вот польский котелок, главное не забывать поднимать осторожно. Там, потому что шипы есть такие вот здесь вот, где ручка крепится к котелку. Вот. И если шипы эти в пазы не попали, то можно лишиться всего своего обеда. Но я, правда, еще ни разу у меня такого не было. Он наклонялся, но не переворачивался. Ну ладно, сейчас я воду солью с котелка.
Ну вот, в принципе, я буду готовиться к ужину. На этом все. Вы посмотрели, что костер-то достаточно капризный, когда мокрые дрова. Вот. Так что обзаводитесь печками-щепочницами, вот, но хорошими конструкциями, чтобы туда побольше дров влезало, чтобы носить было не тяжело. Или вот так вот будете мучиться при сильном ветре, пользоваться такими траншейными кострами. Пока вы его выведете на рабочий режим, нервы он вам потрепает. Ну ладно, на этом все. Всем спасибо за внимание, всем удачи и пока. Извините, коли что не так получилось. Это у нас не кино, не маски-шоу. Ну, так, как получается в реальности. По крайней мере, когда будете делать траншейный костер, будете знать, как он себя ведет. На этом все. Всем спасибо за внимание, всем удачи и пока.